Слушай, Евсеева, посмотрел сейчас квартиру эту, блин, она прям такая нормальная, там и ремонтик, и все. Помнишь, мы с тобой тут жили? Блин, обожаю этот район. Ладно, давай снимать будем. Друзья, добрый день! Я приветствую вас в районе Черемушки. Здесь у нас появилась в продаже однокомнатная квартира с отличным ремонтом, классной планировкой, полностью готовая к заселению новых хозяев, 33 квадратных метра плюс балкон. Это очень крутая квадратура для однокомнатной квартиры. Здесь у нас детская поликлиника, взрослая поликлиника, рынок, пекарня. Пекарня, кстати, замечательная, я постоянно на этих булках сижу. Жар-пицца многими любимая, куча детских площадок, огромная площадь для того, чтобы погулять с детьми, либо просто с семьей одному погулять, побегать. Я так воодушевленно рассказываю, потому что влюблен в этот район. А то, что детская поликлиника под боком, это вообще отлично, никуда не надо ездить. Ну и, конечно, то, что у нас кирпичный дом, квартира в серединке, как все любят, с классным ремонтом. В общем, что говорить, пойдемте, я вам ее покажу. Пойдем. Итак, сейчас мы находимся на кухне. У нас общая площадь квартиры 33 квадратных метра плюс балкон. Хорошая просторная кухня, здесь сделали ремонт где-то года 3 назад. Вот это все у нас остается, полностью встроенная кухня. На горячую воду у нас колонка, что немаловажно. Очень такой приятный ремонт, натяжные потолки. Немножечко переиграли у нас прихожую. Все это узаконено для тех, кто покупает в ипотеку. И вот такая прихожая. Прихожая у нас здесь останется. Стиральная машина имеет подключение. То есть она здесь стоит не просто так. Вы здесь можете поставить стиральную машину. Хороший у нас санузел. Посмотрите, плиточка, белоснежная ванна, умывальник. Ну прям все от и до. И сама комната. Комната также с ремонтом в светлых тонах. Посмотрите, вот здесь у нас все обои светлые, хорошие натяжные потолки. У нас сплит-система остается в квартире. Также везде металлопластиковые окна и застекленный металлопластиком балкон. Квартира подходит под любой вид расчета. Если вам нужно открыть ипотеку, вы звоните мне, мы вам открываем ипотеку, вы покупаете эту замечательную квартиру. Это у нас район Черемушки, я вам напомню. Это 4-й этаж, кирпичный дом, 33 квадратных метра площади квартиры плюс балкон. Школа, садик, рынок, все в доступности. Шикарная транспортная развязка, остановка у нас прямо за домом в любую сторону. Поэтому спешите, звоните и успейте купить отличную однокомнатную квартиру на Черемушках. Пока!